гитарный гул. Напою коней ключевой водой, накормлю свиней ключевой едой, подойду к окну, соберу грибов прямо из окна длинной рукой, да. На одной ноге я запрыгаю, а другой ногой я задрыгаю по траве бегу. Я счастливая, ситуация щекотливая. По сыром бару, семером одну, мужики несут елку длинную. Подарила мне шубу белую и забрал взамен гордость девичью. Широка кровать, лягу поперек, глубоко ведро, сяду на горшок, высоко сижу, далеко гляжу, ля-ля-ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу-жу. Постучалась дверь, помощь ванная, это колбаса микоянная. И стучать живот, а вот это колбаса микоянная. И дальше слово. Здравствуйте, люди русские. Долго готовилась я к песне этой. Я не помню, давай помогай. Почаще бегала и пореже бегала. Почаще бегала и пореже бегала. Вдоль речки бегала. Вдоль речки бегала. Одной ножкой. Одной ножкой к левому берегу. Правой ножкой к правому берегу. Погонюсь в лесу. Погонюсь в лесу за... Выпью. За выпью. Выпью и опять погонюсь. Бабе русской много ли надо? Бабе русской много ли надо? Избы горели. Избы горели, и что там? Да кони бегали. Да кто? Кони. Кони бегали. Помню, в одной руке, в одной на пальце кольцо обручальное, а у кого-то баскетбольное. Там же мысли, там же философия. Выйду в поле чистое. Выйду в поле чистое, вернусь грязное. Ой вы, дурманы гороховые, православные мои дядичи. Азм езм не белу. Что же вы русские за народ-то такой? Что ж, а? И что же вы русские за народ-то такой? Да что же вы русские за народ-то такой? Евреи. Уральские пельмени, большое спасибо. Это мое гнездо, оно всегда будет гнездом. И я надеюсь, что когда-нибудь я в это гнездо вернусь, и мы вместе поедем на гастроли. Кроме такими старичками, ёж будет на барабанах. Не дай бог. Да, не дай бог. Ну, не знаю, спасибо большое. Я сейчас такой ностальгический момент поймал. И если бы не было уральских пельменей, не было бы меня. Спасибо большое.